Всем привет! Меня зовут Игорь. Меня знает тут нет. Я решил тряхнуть старину. Когда-то я занимался туризмом и, кажется, преуспел. Вот. И прошло много лет, и я хотел бы проверить свои навыки. Посмотрим, получится ли у меня сегодня переночевать на побережье. Как это может произойти, что вы тут взяли и остались? А очень просто, потому что, например, вы могли повредить себе ногу, вы могли просто устать и не дойти ни до куда. Что же делать в этой ситуации? Потом, во-первых, нужно найти какое-нибудь место, откуда течет вода, чтобы пить. Потому что без водички вы помрете, скорее всего. Ну, вам будет плохо, силы будут вас покидать, и у вас ничего не получится. У меня с собой есть рюкзачок, там есть баклажка, и у меня с собой есть нож, и все. Ну и зажигалка. Попробуем сегодня переночевать. На берегу ночевать мы не будем, потому что, ну, здесь лесок, а обычно бывает часто, что скала, как сзади, видите, вот она. Со скалы может падать камень, бить вам по голове, вам будет больно, неприятно. Поэтому мы залезем наверх куда-нибудь, туда, там, туда, не знаю. Поищем место какое-то и там останемся. Так, мы забрались наверх. Теперь нам нужно найти место, где нам будет комфортно. Есть несколько способов, как переночевать, остаться в лесу. Как говорит одна моя знакомая, можно спать на дереве, но нет. Мы для этого все сегодня сделаем. Обязательно переночуем, все посмотрим, все расскажу. Все. Поход — это круто, потому что можно попасть в подобные места, куда не доедешь на машине. Значит, наверху походил, ничего не нашел. Спустился чуть-чуть пониже. И в чем плюс нахождения, да, в прибрежной территории? Есть места, где люди иногда останавливаются, с палатками оставляют какие-то вещи. То есть все, что может пригодиться вам, чтобы выжить, вы можете найти здесь. То есть я вот нашел местечко, выбрал. Вот есть, тут есть уже веревочка, которую я обязательно сниму и воспользуюсь. И я нашел два дерева, между которыми, которые сзади меня, то и вот это. Между которыми я сделаю себе, ну, назовем это лежаночку. Я собрал все нужные вещи, которые нам понадобятся. Сейчас вам покажу. Я нашел несколько досок, полазил, нашел палки потолще какие-нибудь, нарвал лопушков, палки для костра, ветки оставшиеся, ветки на навес. И длинная палка, вот она лежит, мы сейчас поставим здесь вот между деревьями, вот этими, ну и веревка, снял веревочку. Все, в принципе, больше нам ничего не надо, то есть на это у меня ушло, ну, минут 20, наверное, ну, может быть, 30, потому что пришлось полазить, так сказать. Сейчас мы это все соберем в единую конструкцию, дальше расскажу. Так, ну смотрите, кое-что получилось, уже вырисовывается у нас картинка. Я взял палку, привязал ее в двух местах, веревка, которую нашел. Если нет веревки, можно, ну, брать растение какое-нибудь, которое вы попробовали его, плохо оно рвется, ножом попробовали его, плохо оно отрезается, и сделать им все. Ну, была веревка, как бы, почему нет, почему нет. Далее я сделал направляющий вниз и подвязал их все, подвязал. Пустил одну палку. Сильно загоняться не стал, пустил одну палку и тоже подвязал ее, чтобы она вниз не спадала туда. Дальше начал накидывать. Всегда листья, они накидываются
накидывается вниз, чтобы они смотрели в сторону земли. В этой зоне климатической я первый раз пробую, и из лопухов пробую тоже первый раз делать убежище, мне не нравится. То есть я подумал, что они закроют, как будет прям ровная какая-то штука, но сами видите, как бы лопухи, как-то они не очень все ложатся на все это дело. То есть их надо что-то прижать. И ну, будем использовать старый метод, как бы. Просто мы делаем подушку из листа. Что получилось? Нашел я еще, короче, пару кленовых деревцов, положил их и, ну, все-таки взял я еще лопушки. Вот. Потому что когда много кленовых веток, то лопушок, он в нее очень хорошо входит, как видите. Ну, то есть, по идее, ничего не должно случиться. Ну и все, как бы до пола все идет. Искал, когда лопушки нашел, улиточку. Сегодня приготовим ее, но сначала будем разжигать огонь. В чем сложность? Спросите вы. Да, мы не будем использовать всякие древние методы. Это умеет там 10 человек в России это делать. Мы просто попробуем разжечь костер. Проблема в том, что только что был дождь. Да, все мокрое. Вот. Все мокрое. Посмотрите, листва мокрая. И все, что лежало на земле, оно тоже все стало мокрым. Что мы делаем? Значит, чтобы разжечь костер, надо подготовиться. В первую очередь, то есть надо собрать дровишек, чтобы потом их закинуть. И сделать несколько куч дров. То есть есть сделать маленькие дрова, чуть побольше и большие. Принцип следующий. Если спичка горит, то значит и палочка такого же размера тоже загорится. То есть если мы подожжем эту палочку, то она получится как спичка. Мы берем любую палку, и внутри она сухая. Мы нарубаем из нее стружку, но для этого еще изначально так как мокрая земля, я подложил просто палок на землю разных, так как она была мокрой, чтобы разжигать на этом всем. И потом будем постепенно накладывать. То есть сейчас я еще покажу, что я делал, и потом будем поджигать. Поджигать будем зажигалкой, потому что спички я забыл, и будем поджигать палочку, и палочкой пытаться разжечь огонь. Берем палку обычную, срезаем верхний слой, который влажный, куда-нибудь его чуть подальше, он потом высохнет и загорится тоже. Когда остается у нас сердцевина, она абсолютно сухая. Мы из нее тоненько-тоненько нарубаем себе маленьких таких колечек, складываем их рядом. То есть наша задача поджечь палку. И палка должна поджечь другие палки. Как со спичками все происходит. И потом подкладывать. У нас есть несколько кучек, у нас есть веточки потолще, толстые ветки. И мы это все готовим, все рядом кладем и начинаем это все пробовать поджечь. Сжигаем зажигалкой, но костер разжигаем палкой. Все, как вы видите, все произошло с первого чика. Абсолютно сухая внутри палка. Сразу же все разгорается. Можно теперь класть веточки, которые вы собрали до этого. Они, конечно же, были стоячие, сухие. Все. Вот как бы немножко подготовочки. Чуть-чуть совсем. И у нас как бы есть готовый костер. Дальше у вас уже палочки, вот они готовы. Вы их прям сразу же берете, кладете. Вот. Все. И ждете. Костер у нас есть. Я вокруг костра еще поставил небольшой отбойничек, чтобы, ну, во-первых, ветром не задувало. А во-вторых, от камней тепло будет уходить. То есть от камней тепло будет уходить мне прям под навес мой. То есть можно делать его из палок, но как бы были камни, поэтому как бы сделал так. Значит, всегда что кушать, да, ну улиточку мы скушаем сейчас попозже. Всегда хотел
как вот в давние времена попробовать. Вот, поэтому я поймал курицу, короче, убил ее. Сейчас ее насажу и буду жарить, как на вертеле ее. И посмотрим, как она приготавливается. Цельная, большая. Вот, что мне для этого нужно? Вы спросите вы. А я вам отвечу. Мы возьмем 3 палочки и возьмем курицу. Сейчас покажу. Вот. 3 палочки, возьмем курицу. Мы проденем эти все 3 палочки через нее, чтобы удобно было поворачивать. Чтобы перекрестие палочек было посередине где-то там у нее. И будем ее вот так как бы ворочать, как на вертеле. Ну, посмотрим по мере готовности, самому интересно проверить. Итак, продолжаем. Вот, собрал немножко дровишек на ночь. Обязательно нужно большое бревно брать. Потом расскажу для чего. Итак, хочу проверить один способ. Вот, я его пробовал, но постараюсь показать. То есть есть всякая пища, вы что-то поймали. Я поймал, например, улиточку. Да, вот. Я ее хочу съесть. Просто так ее как бы есть нежелательно, потому что может расстройство желудка быть и так далее. Все знают, что надо обрабатывать термически пищу. То есть вот у нас курочка обрабатывается термически, и улитку тоже. Но мы попробуем ее сварить. Потому что она как бы вот, если вы видели видео, где берут улитку и сразу едят, говорят, как вкусно. Нет, она не вкусная, она очень горькая, очень неприятная, склизкая и вообще. Вот, мы попробуем вскипятить, но у нас не в чем. Но есть вода. Мы ее прокипятим, как минимум, она станет мягенькой тогда и здоровской. В чем будем кипятить? У нас же ничего нет, спросите вы. Кипятить можно в чем угодно. Вот, сегодня мы будем кипятить в баклажке воды. У меня была баклажка с собой, я не стал выкидывать. Что я сделал? Да? Я налил воду в нее, в эту баклажку, срезал верх, чтобы улитку потом закинуть, и сделал 2 дырки с 2 сторон. Сейчас я продену через них палку и буду эту баклажку кипятить. Вода закипит, мы кинем туда улитку. Баклажка не будет плавиться, потому что внутри нее вода, которая не дает ей становимся. Баклажечку продеваем через нее палочку. Баклажка может немножечко сморщиться, но по идее не больше. Все. И так, все, вода у нас кипнула. Можно теперь что-то сделать с улиточкой. Что мы с ней делаем? Все очень просто. Мы ее берем, кладем на камушек, взбиваем панцирь, взбиваем, убираем. Убираем, тут есть у нее нога, она, ну, темного цвета. Убираем. Вот. Немножко споласкиваем.
Все, кидаем нашу баночку. Я думаю, достаточно. Что мы теперь делаем? Мы, значит, выливаем водичку. Можно уже там, да, проткнуть ее там, как удобно, чтобы вылить. Все, выливаем водичку. Вот, убираем баклажечку, потому что она еще горячая. Все, палку можно в костер. Вот. Достаем нашу улиточку. Ай, горячо. Горячо. Помоем. Оп, помыли. Все, улиточка готова к употреблению. Я надеюсь. Сейчас помоем получше. И... Чуть-чуть не отрезал. Лишнее. Опа. Все. Ну и это, что теперь, как это? Как Bear Grylls. А? На вкус как курятина. Солюшки не хватает. Так, все, мы вернулись. Оттуда не скажу откуда. Значит, я оставлял большое бревно и говорил, что расскажу, зачем оно нужно. Чтобы разжечь сразу костер. Потому что оно там, я пришел, тлело. Все было кайф. Все, вот я лежу уже. Все, под головой у меня рюкзачок. Все как надо. Ну, если станет холодно, то, ну, я взял спальничек с собой, честно скажу. Но я надеюсь, что и так все будет кайф. То есть, если поддерживать костер, надо вставать, ну, раз в 3 часа и подкидывать в него. Ну, сейчас как бы я будильничек заведу, буду вставать, подкидывать и рассказывать о своих ощущениях. Все, всем удачи. Спокойной ночи. Так, ну смотрите, просыпаюсь каждый час, подкидываю. Ну, короче, если просыпаться каждый час, то кончится дровишки у меня, поэтому не знаю. Но в спальник не ложился пока, вот как лежу. И засыпаю, просыпаюсь, засыпаю, просыпаюсь. Но через час сгорает уже. Но у меня есть большое бревнишко, поэтому сейчас я мелочь всю. Когда она кончится, посмотрим. Так, в режиме просыпаться каждый час и подкидывать. Все, поспал, время 2. Дрова почти кончились, поэтому все, закинул последние. И да, взял спальничек, залез в него, чтобы, ну, попробовали и хватит. Час назад приходил енот. Спер у меня буханку хлеба. Надеюсь, ему до утра хватит, он больше не придет, не расковыряет. Тут еще рюкзак не пытается оттуда что-нибудь достать. Все, эксперимент поставлен. Можно побольше дров и можно без всего существовать. Все, утречко, отлично поспали. Костерок еще дымится даже. То есть что-то он там правильно, значит, я все кинул. Бревнышко как надо положил. Вот и все, подошло к концу видео. Если бы не енот.
который тырил еду всю ночь, то я, может быть, получше выспался. А так, ставьте лайки, если понравилось видео, делайте репосты. Если есть смысл снимать дальше, напишите это в комментариях. А если знаете, где тоже крутые места, пишите. Обсудим. Пока-пока.